Она любила книги и кино, смотря в окно, встречать рассветы. Она могла парить на дно, ища в реальности ответы. Она могла, смеясь, шутить, хотя на сердце ныли раны, легко про боль свою забыть сквозь города, моря и страны. Она читала вслух Барто, пытаясь с детства возвратиться, и не могла терпеть вино, которым можно отравиться. В ее душе жила весна. Она любила краски лета, и пусть была совсем одна, не упрекала мир за это. Не горевала, если вдруг беда стучалась к ней в окошко, но отзывалась вмиг на стук, когда просили в долг немножко. Она не слыла красотой, душа ее была прекрасной, мечтала стать ему женой и быть любимой, самой важной. Она любила шум дождя, в нем прятать слезы, чтоб не слышно. А он, дурак, любил себя. Вот так бывает, так уж вышло.